Константин Симонов, «Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины». Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины, как шли бесконечные злые дожди, как ринки несли нам усталые женщины, прижав как детей от дождя и груди, как слезы они вытирали украдкую, как вслед нам шептали «Господь вас спаси», и снова себя называли солдатками, как встар повелось на Великой Руси. Слезами измеренные чаще, верстами, шел тракт на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась, как будто за каждой русской околицей, крестом своих рук ограждая живых, всем миром садясь, наши прадеды молятся за Бога, неверующих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина, не дом городской, где я празднично жил, а эти проселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты, а меня с деревенскую, с дорожной тоской от села до села, со вдовой слезой и с песнью женскую впервые война на проселках свела. Ты помнишь, Алёша, изба под Боисовым, по мертвому плачущий девичий крик? Седая старуха в солопчике плисовом, весь белым, как над смерть одетый старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их, и горе поняв своим бабьим чутьем? Ты помнишь, старуха сказала, родимые, покуда идите, мы вас подождем. «Мы вас подождем», — говорили нам пажити, «мы вас подождем», — говорили леса. Ты знаешь, Алёша, на чем мне кажется, что следом за мной их идут голоса. По русским обычаям только пожарище, по русской земле раскидав позади, на наших глазах умирают товарищи, по русски рубаху рванув на груди. Нас пули с тобою пока еще милуют, но трижды поверив, что жизнь уже вся, я горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился». За то, что на ней умереть не завещено, что русская масть нас на свет родила, что в бой провожая нас русская женщина по-русски три раза меня обняла.